Давно обещаю снять два видео. Первое видео о том, что правильно выбрать: печь каменную, валерьян, котел, буржуйку для отапливания помещения. Второе видео по окнам. Итак, относительно печей. Если у вас действительно домашний уют, если вас интересует, то вам необходима печь, конечно же, каменная. Каменная печь глиняная, лучше ее ничего нет. Вот для любителей короткого видео вы можете дальше не смотреть. Я дальше буду рассказывать аргументы за и против, в принципе, всех сооружений печных, назовем их так. Итак, история возникновения буржуйки какова? В 17 году амбициозная держава решила зарабатывать на каждом жителе, и они придумали, как ввести центральное отопление, неважно, электрическое, но газовое, отапливалось где-то печь газом и распределялось. Или это не центральное отопление, а это в селах газовые точки появились, где возили баллоны и к печи подключали баллоны. Или это углем отапливалась какая-то котельня, которая раздавала тепло по квартирам, и домам. Разными вариантами они пытались зарабатывать на обычных жителях, на обычных людях. Потому что если у каждого будет своя печь, он будет автономен от державы, он будет покупать дрова или даже уголь где-то там на стороне с рук. И держава на этом не будет зарабатывать, держава не сможет давить на население, скажем так, этим. То есть державе это было невыгодно. Буржуйки появились во время войны, та, которая отечественная называлась, да, мировая война, вторая, которая началась приблизительно в 1939 году, хотя кто исчисляет дату от 1940 года, кто от 1941. Так вот, во время налета отключалось это электрическое отопление. Понятно, что были проблемы, перебои. И вот когда холодно, людям нужно было выживать, и они использовали самодельные такие буржуйки. А буржуйками они назывались, потому что люди начали шутить, что вокруг нет электричества, тепла вокруг нет, холодно, а вы тут вот буржуите, мол, типа у вас тепло, затопили и все. Идея буржуйки была в чем? В том, чтобы согреться вот в эту секунду. В эту секунду согреться хоть как, вот прямо сейчас, молниеносно. Типа живем вот одной секундой, а завтра неважно, будем жить или нет. И буржуйки грелись всем, чем можно. Газетами, книгами, вещи кидали туда, но лишь бы вот согреться. Если дрова были, то хорошо, и дрова могли кинуть, уголь и уголь. То есть грелись всем. И задача буржуйки была служить недолго. Их делали с металла. Позже стали на этом зарабатывать предприятия какие-то и начали делать из чугуна. Чугун, конечно, лучше, чем металл. Он лучше держит тепло, но ему очень далеко до глины. Также буржуйки во всем мире существуют в основном для полевых условий. Например, в Америке до сих пор пастухи, которые выезжают на месяцы куда-то там со своими коровами, ковбои, да, они постоянно идут за стадом. И вот, чтобы согреться как-то, они не всегда палят костер, часто им выгодно возить с собой буржуйку, потому что на буржуйку можно еще что-то поставить, приготовить, и вокруг нее, если очень плотно сидеть, согреться. Но если вот вас интересует именно дом, очаг, да, где вы хотите, чтобы было уютно, тепло и комфортно, то буржуйка не подойдет, потому что буржуйка работает по принципу: пока топишь, пока она теплая, а дверь открыл, и все тепло вышло. Если еще там ничего нет, в ней никаких там дров и т.д. и т.п., то тем более все тепло выйдет. Тогда как любая каменная печь, она накапливает тепло. Она накапливает тепло, и потом его очень долго
отдает. Чем толще печь, тем дольше она отдает тепла. Если у вас есть буржуйка, то вы намного больше и дров потратите, если они есть. Я молчу о том, что металл, если она металлическая, будет очень быстро прогорать. Если она чугунная, то там желательно, чтобы не было перепадов, чугун лопнет, или холод, или тепло. И если глиняная печь, она в принципе тоже лопается, но глиняная печь, вы взяли глину и подмазали, потом можно побелить. Да, может быть, ну, никто не хочет еще и с побелкой возиться, но со сваркой вы хотите возиться. Плюс если вы заварите какой-то фрагмент, наложите шов, то в этом случае пропадет резистентность, и печь, вот эта, которая, ну не печь, вернее, буржуйка, потому что все они буржуйки, если они не печи, чугунная, она будет в том месте будет лопаться, потому что резистентность нарушена. Вот смотрите, дверка чугунная, ее заварили, и как бы ее не заварили, теперь в этом месте постоянно, во-первых, сварка отпадает, во-вторых, вот здесь вот лопается все дальше и дальше, потому что резистентность нарушена. Вот, видно, да? На чем я остановился? Плюс у печи каменной всегда есть система ходов. Даже у той печи, у которой говорят, что прямой дымоход, прямые дымоходы бывают только в летних кухнях. А прямой дымоход у печи, которая в доме, лежанка, да, печь, она все равно, там ход не прямой, он идет прямо на крышу, а на крыше он все равно поворачивает. То есть там тоже система ходов минимальная, пусть даже, но она правильно бережет тепло и правильно выводит дым. Эти трубы как резонаторы, которые мягко выводят дым и дольше его держат в помещении для обогрева. У всяких буржуек, балерьянов, которые тоже буржуйка, там всегда некрасивая, чуть ли не из жести, а то и из жести. Труба, которая просто выведена в стену, уродует всегда стену. Жесть это постоянно прогорает, или тонкое железо. Соответственно, дым будет выходить в дом, вы не будете даже замечать, будете менять постоянно и т.д. и т.п. Это некрасиво, это неправильно. Ну и самое главное, то, что я говорил, это невыгодно. Вам нужно будет много топить, много дров или угля. И если печь вы натопили и можете спать целую ночь спокойно, то тот булерьян, например, или котел вам нужно будет подкидывать обязательно. Потому что, повторюсь, дверь открыли, тепло вышло. Там все потухло, стало холодно. Ну вот, по цене. Сейчас все меньше, конечно, печников, потому что люди, следуя за модой, начинают покупать всякие котлы и т.д. и т.п. Но цена у них одинаковая. Заказать, сделать печь из нуля приблизительно 6000 гривен. Всевозможные котлы и булерьяны заводского производства тоже 6-8 тысяч гривен. Только они, а вам еще нужны всякие трубы, установка и т.д. и т.п. Причем печь это вещь вечная. Да, будет лопаться, как и все лопается рано или поздно. Да, нужно будет подмазывать, но она вечная, она переживет и вас, и всех ваших родственников. Ну, а балерьяны, понятно, нет. Балерьяны начали делать и чугунные всевозможные котлы, буржуйки или железные. Начали делать, потому что, ну вот спрос появился, начали зарабатывать, и заводы так появились. Печи каменные заводы не будут делать, правильно? Это печник может один конкретный человек прийти домой и сделать. И тем более все меньше их заказывают. Поэтому, ну вот, если вы хотите экономить, и чтобы тепло было, и ну, все-таки крепче спать, а не вставать целую ночь подкидывать, то всегда отдавайте предпочтение печи. Есть печь маленькая, ее называют грубо,
от голландского слова групп. Это система ходов. И есть печь большая лежанка. Они все прекрасны по-своему. Оптимальный вариант, если даже будет не одна печь. Вот в моем доме, например, 2 печи. Я знаю, есть дома, где в каждой комнате по печи, и это неплохо, все выходят в одну трубу. В итоге и красиво, и как-то автономно. Ну, чем больше дом, тем больше печей. Но всегда рассчитано так, что одна печь может отапливать один дом. И ну, это несколько печей делают только для удобства, для того, чтобы автономно каждая комната, например, была. Потому что всегда в доме ж не один человек живет, всегда много жильцов. Ну, это как вроде как комфортно. Как вот камины раньше строили. В каждой комнате свой камин. Так и печи. У нас это печи. Ну, вроде бы все аспекты я так озвучил. За и против. Если будут какие-то вопросы там под видео, можете спрашивать. Теперь ждите следующее видео про окна. Удачи. Наверное, нужно кое-что добавить. Еще забыл сказать, что печь, та, которая лежанка, она держит тепло минимум 3 дня. Да, вы не ослышались. Можете поспрашивать, если у вас в селах есть бабушки, дедушки, поспрашивать, как долго они держат тепло. То есть вы затопили печь, лежанку, которая большая печь, она вроде бы как и занимает много места, но, повторюсь, она минимум держит тепло 3 дня. У меня печь, например, держит тепло 4 дня, такая печь. Постоянно в них, там есть вот комин, так называемый, передпечное такое отделение, постоянно в них все горячее держит, и оно очень долго не пропадает, несколько дней бывает даже, потому что там принцип коптильни, и ну, выходит, что как все убивается, да, что могло там скислить вашу еду, скажем так. И плюс всегда же еще и температура, что оно горяченькое, всегда зашли, и всегда вроде как свежее, горячее всегда есть. Работаете целый день, например, пришли, а дома вас ждет горячая еда, всегда горячая. Ну и печь, вот я повторюсь, лежанка очень долго отдает тепло. 3-4 дня. Да, можно ее каждый день топить, особенно когда сильные морозы, чтобы ну, тепло было не растянутое, не среднее, а чтобы было именно жарко. А можно один раз затопить и ни о чем не думать. Поэтому вот и строят несколько печей, например, 2 печи. Одна грубо, другая лежанка. Лежанку топят один раз в 3 дня, и она отдает медленное тепло. А грубу могут топить и каждый день, только для того, чтобы приготовить еду. Затопили, поставили свежую еду. Например, вы не хотите то, что там в печи постоянно горячее стоит, а пришли, и у вас настроение на что-то другое. Быстренько там кофе приготовить или яичницу. Для этого и существует груба, которая также долго держит тепло, но не 3, не 4 дня, максимум полдня сама печь, а потом остывает. Но если сравнивать с камином, с каким-то балерьяном или котлом-буржуйкой, то они, конечно, еще меньше держат тепло. Двери открыли, тепло вышло. Плюс в лежанке печи, вот в этом комине, это первое микропомещение перед основной комнатой, где огонь, скажем так, да, оно небольшое, там всегда коптили мясо, рыбу. Понятно, что вы это делать не будете, но она предусмотрена для всего. Коптить, делать специальные продукты молочные, тоже на основе копчения, сохранять, сушить и т.д. и т.п. Ну вот теперь, наверное, точно уже все. Итак, очень длинное видео, но доводов я рассказал достаточно. Я вам вот снимаю, показываю, это вы видите трубы. Это принцип, как вроде бы центральное отопление, но это грубо, печь грубо.
Здесь еще и трубы подведены для того, чтобы отапливать все помещение. Ну, это можно было не делать, ну, просто уже сделали здесь так предыдущие хозяева. Оно, ну, как не лишнее, не помешает. То есть, если туда залить воду, то еще и будет отопление еще вот и такое водяное или воздушное. Можно как воздушное использовать отопление. Или там всегда горячая вода будет циркулировать, можно вывести воду в какую-то ванну и не покупать теплую воду, а открывать кран и пользоваться, там будет гонять вода постоянно. Ну, то есть вариантов использования очень много. Но эти трубы, которые внутри, вы видите, они рано или поздно все равно прогорят. А печь сама вот каменная, вокруг все стенки каменные. На видео это не видно, кроме решетки, понятно. Решетка вот чугунная, толстая, а она прогорает. Года идут, она прогорает. Вон в той стороне, там сейчас, наверное, не видно. Сейчас покажу. Чугун прогорает и вот проседает, вот смотрите. Видите, там уже вот как зубов вроде бы нет. Вот уже нет этих колоссов, да, колоссы, по-моему, называются. Справа уже нет, хотя они же такие толстые, и это ж не углем топят, чтобы плавилось железо, обычными дровами, но они прогорают. А камень нет, камень не прогорит. В этот специальный камень, вообще глина уникальный материал, выдерживает любой огонь, грубо говоря. Ну все, удачи.